КПЧС разрабатывает новую систему, так называемую пакетную систему вывоза мусора, которая будет <coughs> предоставляться для частного сектора. То есть, что это значит? Это значит, вы покупаете пакет, в который складываете в мусор, ну и, соответственно, заплатите платите за него. Что, как оно, расчет как происходит? Себестоимость пакета 45 копеек. И из расчетов то, что вывоз 22,84 э, гривны и захоронение 22 гривны из этих тарифов э, расчет пакета по объему составляет 3,37 в итоге получается 3,82 э, 35 литровый пакет вот люди заплатили за этот пакет соответственно э, с его э, предприятия будут забирать Но при этом ну, как бы сказать согласно этим расчетам, при пакетной системе человек будет оплачивать за фактический вывоз, вывоз твердых бытовых отходов. планируется выставить на ближайшие рассмотрения на этом чтобы утвердить этот тариф по частному сектору, так как по многоквартирным, многоэтажным домам тариф пересмотрен, не пересматривался еще по частному сектору. Еще вопрос есть к работникам ЖРЭО. На данный момент э, коммунальное предприятие Жрела задолжало чистому месту 232 тысячи гривен. Это с сентября 2015 года. У нас была договоренность с ними о том, что они будут каждый неделю проплачивает э, определенную сумму денег и оплачивать за текущие э, условия по чистому месту. Но ну, пока в начале была оплата, но сейчас оплаты нет. Давайте рассмотрим опять предложение о том, что или вы платите, или мы будем принимать опять э, крайние меры, то есть закрытие полигона для предприятия КПЖ. 230 тысяч – это нам погасить весь ЕСВ за весь наш долг до наши дороги. Вы извините, но это для вас большие деньги. Это же Это с сентября... Это сделан директор, Нет, не это правда? уже новый. Ну, я не Нет, долг по ЕСВ. Долг по ЕСВ прошлыми Нет, директорами. текущие да. выплаты. Да, мы текущие платим и оплачиваем части э -э этого долга. Тренька, я думаю, вы вопрос решите не на открытом Хотел, совещании. Хотелось порядке, бы решить, это, как 5. вы решили в прошлый раз да. вопрос. еще Сергей вот возле мусорных контейнеров сейчас иногда наблюдают, только вывезли мусор, порядок. Потом через какое-то время, когда контейнеры начинают э, жители сносить отходы бытовые, потом этот мусор оказывается за пределами контейнеров. Я так не понял, это собаки бродячие разбрасывают или это деплатированные? Это... Я выясни, кто это, это не только собаки, это и элементы, это и наши люди, которые не хотят донести мусор до контейнера. Помимо того, что еще как бы норматив, это не должно быть контейнер заполнен с горой. Ну, у нас же люди не выносят мусор, у нас нет мусора, контейнеры всегда с горами. Ну, недопустимо считается наполнение контейнера с горой. Когда э, люди вот согласно Нормативу предприятие должно убирать после, когда вот, э, высыпало мусор, и оно рассыпалось, да предприятие должно убрать. А мы, мы убираем постоянно. Когда приехали, контейнеры, площадка загаженная, наши работники убрали. Все. И это, это все видится, когда машина уезжает. Все-таки выясните, кто... Ну, это, это, я знаю, что это... Но соб... Животное мы не можем привлечь к ответственности. Это в Англии там было. Мышей привлекают к ответственности слону, деревом привлечь к ответственности, там прецедентное право. У нас привлекает к ответственности юридические лица, лица либо физические лиц. В данном случае я же понимаю, юридические лица не копаются в контейнерах, копаются Нет. физические лица. Если это животное, ну животное понятно, животным ничего не сделано Но это если люди сами специально это делают, либо они донесли до контейнера, либо в контейнерах Но надо привлекать к ответственности этого лица, у вас есть полномочия. По мере возможности мы это делаем, мы выезжаем на рейде и делаем ясно.